наша святая таверна служит не в душе их, не в месте светлым, в месте цветущем, месте спокойю. Зупинятися не можна, бо інакше буде, так би мовити, реванш, буде те ж саме, що і після 2005 року. Потрібно об'єднуватися, потрібно організовуватися, потрібно сформувати структури контролю. А бачили, сьогодні по місту ходять такі натовпи, бабусь під червоними прапорами. Як до цього ставитися? Ну, до бабусь. Е

Приехали бандиты из Майдана, из Киева. Вот там они революцию сделали. Теперь приехали сюда делать. А вы их видели? Видела. Я их, кстати, много вижу. Потому что я не работающий пенсионер. Вот они ходят в спортивных штанишках. Нет, это не тетушки. А как вы узнали, что они с Майдана? Они а... сказали, что... Я вам сейчас скажу: значит, я видела таких же во, во Львове, в Ивано-Франковске. Лично были или по телевизору? Я видели? по телевизору видела. Много народу хлопает, шумят, и она боится. Вы же украинцы, чего вы сюда Стоит Украина, за то, чтобы у нас на Украине было все спокойно и свободно. А вы не за Украину, вы под другим флагом. Под Богом не убивают.